Противоударный смартфон с поддержкой спутниковой связи, защитой IP68, IP69K и сертификацией MIL STD 810H. Стильным дизайном, качественным IPS-экраном и частотой обновления экрана до 120 Гц. Процессором MediaTek Dimensity 8020, системой из 4 сенсоров, сенсор ночного видения, телефотосенсор с оптическим зумом 3,2х, поддержкой 5G сетей, и это только малая часть того, что можно прочесть в рекламе к противоударному смартфону Ulefone Armor 23 Ultra. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, как всегда расскажу. Полетели. Распаковка. Поставляется смартфон в стандартной для Ulefone коробке. На ней есть название модели, а также ее краткие характеристики. У меня комплект вместе с чехлом и с беспроводной зарядкой. Упаковка обыкновенная. В комплекте мы имеем сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, краткое руководство пользователя, защитное стекло, блок питания на целые 120 Вт. Далее есть кабель для зарядки с Type-C на Type-C и ключ для извлечения слота под 2 нано-сим-карты и одну карту памяти до 2 терабайт. В коробке с пластиковым чехлом есть пластиковый фиксатор и карабин, а в коробке с беспроводной зарядкой есть кабель. Габариты устройства 177 на 82 мм, а вес целых 334 грамма. 7 обзоров в неделю выгружаю, плюс разыгрываю по одному смартфону в месяц. Условия просты. Оставляете любой комментарий больше 5 слов под любым из роликов, ставите лайк, подписывайтесь на канал с колоколом и в комментарии еще указываете дополнительно свою телегу или в описании своего канала. Разумеется, подписки должны быть открыты и, разумеется, вы должны быть подписаны на телегу скидок. И все, начнем. Приобрести данную модель можно в черной и черно-оранжевой расцветках. В черной расцветке тыльная часть выполнена под карбон. Внешний смартфон из-за блока камер напоминает смартфоны от Oppo. От привычного дизайна противоударных смартфонов данная модель отличается, так как нет массивных усиленных углов и каких-либо выпирающих частей корпуса. С другой стороны, боковые торцы выполнены из металла, а верх и низ имеют прорезиненную поверхность. Собран смартфон хорошо, и кнопки не имеют люфта. В руке смартфон лежит комфортно, и грани не натирают. Далее на корпусе расположили место для шнурка, разъем для зарядки Type-C OTG 3.1 Gen 1 без заглушки, за что плюс. Кнопку питания со встроенным сканером отпечатков пальцев, качели регулировки громкости, программируемая клавиша. В настройках можно переназначить команды для нажатий, что удобно. Также есть кнопка для экстренного вызова, индикатор в верхней части экрана, микрофон и ИК-порт. Для использования спутниковой связи необходимо создать аккаунт в приложении Bullet, но лично у меня регистрация не проходит, да и данная функция не работает в Российской Федерации, так что можете не мучиться. Для вывода звука используется один основной динамик с монозвучанием, а один разговорный. Качество звука обыкновенное, и, как по мне, в данной модели могли бы реализовать стерео. Вибромотор слабый и не настраиваемый, летим дальше. Смартфон оснащен IPS-дисплеем на 6,78 дюйма с разрешением 2460 на 1080 пикселей. Соотношение сторон 20,5 к 9, защита Corning Gorilla Glass Victus, небольшой подбородок и круглый вырез под фронталку. Плотность пикселей 396 ppi, частота обновления экрана до 120 Гц. В настройках можно выбрать 90 Гц, 60 Гц и автоматический режим. Частота дискретизации сенсорного экрана 240 Гц. Мультитач на борту, и экран спокойно откликается на 10 касаний. Яркость по моим замерам 530 люксов на 100%. При прямом попадании света на экран яркости, конечно же, будет маловато, но это значение больше, чем у других IPS-экранов, за что, несомненно, плюс. Автоматическая регулировка яркости отрабатывает корректно. Далее. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в кнопку блокировки, стандартными способами разблокировки и распознаванием лиц. Сканер отпечатков пальцев работает, как по мне, медленно и некорректно, что можно сказать и про функцию распознавания лиц. Внести один и тот же отпечаток несколько раз можно, а биометрические данные можно завести только одного лица. Чтобы разблокировать смартфон распознаванием лица, необходима хорошо освещенная локация, а также смартфон необходимо держать прямо и близко к лицу. Под углом данный способ разблокировки не срабатывает. Возможно, с новой прошивкой что-то будет работать, но не факт, скорее всего нет. Процессор установлен MediaTek Dimensity 8020 с техпроцессом 6 нанометров, 8 ядер и максимальная частота 2,6 ГГц. Графический процессор ARM Mali G77, оперативная память LPDDR4X на 12 ГБ, внутренняя память UFS 3.1 на 512 ГБ. Русский язык на борту, система работает неплохо, микрофризы встречаются, но сильных подвисаний я не встречал. FM-радио работает без наушников, что для многих будет плюсом. Есть поддержка Android Auto, функция анимации в области фронтальной камеры, функции использования в перчатках, приложения с инструментами, такими как компас, горизонт, фонарик и не только. По связи есть поддержка Wi-Fi 6 серии, что очень хорошо, поддержка 5G сетей, 4G сетей и ниже. Для 4G все бенды на борту, также из полезного есть VoLTE и VoNR. Связь смартфон ловит отлично, но нестабильно, изредка встречаются отвалы связи. Датчик приближения отрабатывает
корректно, Bluetooth версии 5.1, что неплохо, но могли бы установить что-то более свежее. NFC-модуль в наличии, MirPay встает, оплачивать покупки им можно. GPS-тест в городских условиях показывает точность 1,2 метра. Емкость аккумулятора 5280 мАч. Smart поддерживает быструю зарядку до 120 Вт, беспроводную зарядку до 50 Вт и реверсивную зарядку. Полный цикл зарядки от родного адаптера питания от 0 до сотки занимает 25 минут, что довольно быстро. Поедает за 1 час просмотра видео на YouTube на максимальной яркости по Wi-Fi 5-6%. За час в PUBG New State на рекомендованных настройках графики без 90 FPS уходит 25%. Играть можно и довольно комфортно, плюс сенсорный отклик хороший, но в тяжелых играх он не справляется. В Call of Duty Mobile за 1 час уходит в среднем 21% заряда. Перегрев не был замечен, как и сброс яркости. Возможности в играх, как и возможности видео и фотосъемки, это приятные дополнения в противоударных смартфонах, но, разумеется, звезд с неба данная модель в этих сценариях использования не хватает. При этом я приятно удивлен тем, как смартфон показал себя в играх. Перейдем к тестам. Тротлинг-тест проходит плохо. 192 гипса минимально, 245 гипсов в среднем, 351 гипс максимум. Тест я проводил на 100 потоках при 30 минутах. В Geekbench 6 в сингл-коре 974, в мультикоре 2372, в GPU-скоре 4300. В Antutu выдал хороший результат в 711 тысяч попугаев, потратив 5% заряда. Storage тест показал неплохие, но и не лучшие для этого типа памяти 48 986 баллов. 45-минутный стресс-тест прошел не идеально, все видите на экране, летим дальше. Ulefone Armor 23 Ultra имеет степень защиты IP68, IP69K и сертификацию MIL STD 810H. Изначально я топил его в воде, вода на смартфон никак не повлияла. Ко всему, смартфон поддерживает режим видео и фотосъемки под водой. Дроп-тест с 1,5 метров он пережил без сильных повреждений. На корпусе появились только царапины, а на блоке камер можно заметить небольшие сколы, но тоже не критично. Экран целый, все благодаря защитным бортикам. Если бы смартфон упал на камни, возможно, экран бы не выдержал. В целом, по данным тестам можно понять, что смартфон не должен погибнуть в том случае, если упадет в воду или на твердую поверхность. Минимальное количество повреждений, разумеется, будет, но на этом все. Летим дальше. По камерам установлен здесь основной сенсор Samsung S5 KG-N1 на 50 мегапикселей с апертурой 1.65, цифровой стабилизацией и максимальным разрешением 4К 30 FPS. Отмечу, что 60 FPS нет даже для 1080p. Далее мы имеем 50-мегапиксельный сверхширокоугольный сенсор HI5022Q с углом обзора в 117,3 градуса, цифровой стабилизацией, апертурой 2.2. Плюс за то, что есть камера ночного видения в сенсоре OV64B1B на 64 мегапикселя с апертурой 1.79 и телефотосенсор на 8 мегапикселей с оптическим зумом на 3,2х и 30-кратным цифровым зумом. Фронтальный сенсор на 50 мегапикселей с апертурой 2.25, углом обзора 80,4 градуса и максимальным разрешением для видеосъемки 1080p 30 fps. В стоке есть стандартные режимы и вспомогательные функции для фото, видеосъемки. Ночная съемка хорошая, но при этом и в более дешевых противоударных смартфонах с сенсором ночного видения качество фото и видео плюс-минус такое же. Что, к слову, можно сказать и про видеосъемку с основного сенсора. Отдельно говорить о телефотосенсоре или сверхширике нет смысла. Да, это круто, что производитель решил добавить подобное в противоударный смартфон, но, как по мне, лучше бы было меньше сенсоров, но качественнее фото и видеосъемка. В целом, вы сами сейчас наглядно увидите, насколько хорошо или плохо снимает данный смартфон. Далее, минусы: монозвук, слабый вибромотор, есть проблема с работой с двумя сим-картами, бесполезная для нас спутниковая связь. Цены можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Там много всего полезного. Резюмирую. Бронесмартфон Ulefone Armor 23 Ultra довольно интересная модель. Минусов достаточно. Ко всему есть минусы, которые, как по мне, вовсе не должны быть в этой модели. Лично мне смартфон понравился. От меня плюс за индикатор уведомлений, FM-радио без наушников, версию Type-C, экран из-за железа. В остальном же, как всегда, ничего нового. Что касается спутниковой связи, то для нас это не актуально. А если же вы живете в странах, которые имеют спутниковое покрытие, данная функция будет полезным дополнением. Отмечу, что карту покрытия можно посмотреть на официальном сайте Bullet или на форумах. Еще раз огромное спасибо за просмотр. От меня девайс сюда. Добра и удачи вам, дорогие друзья.